когда ребята стоят, как я. Вы брови темно-синие нахмуря, скучаете одна в бананово-лимонном Сингапуре, в бурю, когда ревет и стонет океан. Вы брови темно-синие, деточка, ай, какой цветочек. Мама, мама, я женюсь. Мать, помолчав немного, заплакала. Что такое, мама? Я женюсь. Богатая? Не знаю. Ну, как не знаю? Как не знаю? Как не знаю? А как женюсь? Ну, потребуются же все эти вот салфеточки, еда, эти тарелочки, бокальчики. Обстановку сменить надо. Людей пригласить стыдно. Ну как же? А не знаешь, может быть, квартира, машина, авто? Не знаю, мам, не знаю. Ну как не знаю? И не спросила мать, а любит ли его его будущая жена? Любовница! Например, ночи кичёта уивай дан, аля кустарми санье, аля беспертар мед писья карентьяр, я ван контрар де бриде. Ай, Джозефина, пить кутида, ля валя ночи, селю парсей. Le grita linga, le cucciame, e triste sueño, e compare, e muy fondico loco, come un sio. Giobbi disse, ai, Giosefina, giodo quello, e chirte todo, chi sogne. Человек, собиравшийся жениться, сказал своей любовнице. А как же я? А ты постарайся меня забыть. Она что же, богатая? Не знаю, кажется, да. Значит, он оставляет меня из-за денег. Ну, кажется, это не так обидно. И не спросила любовница, а любит ли его его будущая жена. Горничная. На деревне Степка парень жил, на гармошке он играть любил. Наш голубчик забот не знает, лишь только вьется чубчик, как по деревне он идет. Ну, играй, моя гармонь, дева к черту, был бы самогон. А знаете, я женюсь. А? Я женюсь. А как же я? Нет, ну, в смысле, меня-то вы оставите или мне что, идти искать другое место, что ли? Ну, конечно же, оставлю. Но только ежели вас теперь будет двое, барин, то и жалование мне полагается вдвое прибавить. Хорошо, хорошо. Правда? Поздравляю, поздравляю. Чёрту, был бы самогон. И даже в голову не пришло горничной задать своему барину простой человеческий вопрос. А любит ли вас ваша
будущая жена. Прохожий! Помню я на волюшке себя, был я всем грозою и играл судьбою, плевал я свысока. Ну а теперь сижу, на волюшку гляжу. И прохожего было такое веселое, полупьяное, располагающее к себе лицо, что собиравшийся жениться человек улыбнулся прохожему и сказал: «А я женюсь». И дурак. Простите. Простите, что вы сказали? А, брат мой, будьте покойны, дурак. И, нырнув в толпу, не спросил прохожий, а любит ли его его будущая жена. Друг! Had some 42, she cares that head, howls and tails. But master, you like cows, up for sleep. You got the plant, magic never fails. And I'll say, Mr. Aladdin, sir, I will wish you to old tree. I'm all my pope, you ain't a pop. You ain't never had a friend, never had a friend. You ain't never had a friend, never had a friend. You ain't never had a friends like me. Yes. А я женюсь. Что? А как же я? То есть ты хочешь сказать, что нашей дружбе крышка? Да, конечно же, нет. Мы по-прежнему останемся друзьями. И только тут задал друг вопрос, который не задавал никто. А любит ли твоя будущая жена тебя? Не знаю. Наверное, не особенно. Красивая? Очень. Тогда ясно. Ты знаешь, я здесь подумал, а почему бы тебе действительно не жениться? Так я и женюсь. Ну и женись. Так я и женюсь. Женись, давай. Так я женюсь. Женись, женись. Так я женюсь. Ну и дурак. А я пойду. Да, холодно и неуютно живется нам на белом свете. Как тараканом за темным выступом остывшей печи. Но мы не устаем метаться в поисках любви. Ее призрак манит нас отовсюду. Как хочется, чтобы с тобой рядом был близкий, понимающий тебя человек. Вот как мечтаем мы, что вот, женимся, и жизнь станет прекрасна и наполнена смыслом. Но мы не устаем греться вином любви. Если хочешь, моя ты радость, да со мной пощеголять, распотешить свою ты младость, темный лес пощеголять. Нет, я не хочу. Нет, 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 я не хочу. Нет, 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 нет,
хочу. Деньги в ссоры, любовь, несчастье, а остальное не почем. Пригожусь я в день ненастья, мы будем счастливы вдвоем.